Всем привет! Сегодня готовим быструю, вкусную домашнюю пиццу. Для начинки нам понадобится колбаса, сыр, помидоры, перец. Тесто делаем из муки и воды. Формируем тесто, смешиваем муку с водой. Для пиццы нам также понадобится соус. На растительном масле обжариваем лук с чесноком, добавляем соль, перец, итальянские травы, томатную пасту и воду. Ждем, когда соус загустеет. Берем тарелку от микроволновой печи, смазываем ее маслом и формируем тесто. Смазываем тесто соусом и добавляем начинку. Отправляем пиццу в микроволновку на 10-12 минут. Затем добавляем сыр и отправляем на 1 минуту. Пицца получилась очень вкусной и аппетитной. Всем приятного аппетита! Ставьте лайки, подписывайтесь и жмите на колокольчик.